Глава 116. Заставить врага отступить. В тот момент, когда появился серебряный огненный ворон, на лице Чоу Ву тут же промелькнул страх, но было уже слишком поздно поворачивать назад. Поэтому он стиснул зубы, на его лице появилось решительное выражение, а затем он резко открыл рот и трижды выпустил изо рта струю кровяной эссенции на чашу в своей руке. Как только кровяная эссенция коснулась чаши, она полностью впиталась, не оставив ни капли. Затем чаша начала громко гудеть, с ее поверхности вместе с кругами рун вырвался ярко-малиновый свет, и изнутри вылетел змей, образованный кровью. Как только змей появился, он тут же открыл свою огромную пасть и выпустил поток крови, который огромной волной устремился к серебряному огненному ворону. Волна крови была чрезвычайно вязкой и источала тошнотворный запах. Серебряный огненный ворон ничуть не испугался приближающейся волны крови и энергично взмахнул крыльями, выпустив бесчисленное количество серебряных огненных шаров размером с кулак, которые полетели прямо на волну крови. Все серебряные огненные шары при контакте с волной крови взорвались серебряным пламенем, в мгновение эко испарив большую часть волны, и в воздух поднялись клубы белого дыма. Волна крови мгновенно покрылась дырами, самая большая из которых была размером от 60 до 90 метров в центре волны. Серебряный огненный ворон полосой серебряного света пролетел прямо сквозь дыру, а затем устремился прямо к кровяному змею и Чоу Ву за ним. Чоу Ву стиснул зубы, в его глазах появилось свирепое выражение, и он быстро сложил несколько печатей, после чего тело кровяного змея засияло ярко-красным светом. В то же время в красном свете появились бесчисленные полупрозрачные руны, и кровяной змей с яростной силой полетел к серебряному огненному ворону. В глазах Хань Ли промелькнул синий свет, когда он осматривал кровяного змея, и его выражение лица внезапно слегка изменилось, когда он поспешно сложил печать, чтобы попытаться вернуть огненного ворона к себе. Однако как раз в этот момент все руны на поверхности тела кровяного змея значительно усилились, а затем силой взорвались, превратившись в огромное облако чрезвычайно плотного кровавого тумана, которое в мгновение ока поглотило серебряного огненного ворона. Сразу же после этого раздался чистый крик, когда из кровавого тумана вылетел серебряный огненный шар, а затем снова превратился в серебряного огненного ворона, который быстро полетел обратно к Хань Ли. Однако огненный ворон выглядел немного тусклым по сравнению с тем, что было раньше, и на его теле было много пятен крови, что ясно указывало на то, что он довольно сильно пострадал от самоподрыва кровяного змея. По воле Хань Ли тело огненного ворона покрылось слоем серебряного пламени, и кровь, прилипшая к его телу, мгновенно испарилась, после чего он залетел обратно в рукав Хань Ли и исчез из виду. Кровяной змей, выпущенный сокровищем чаши Чоу Ву, был пропитан частичкой силы законов, что делало его очень сильным в способности разрушать духовную природу. К счастью, Хань Ли быстро принял решение вернуть огненного ворона к себе. В противном случае его духовная природа была бы значительно ослаблена. В этот момент лицо Чоу Ву было довольно бледным, что ясно указывало на то, что способности, которые он только что применил, были довольно изнурительными. В его глазах промелькнул намек на негодование при виде совершенно невредимого Хань Ли, и он внезапно схватился за свою мантию и разорвал ее на части. На его обнажившемся животе внезапно появилась длинная и узкая рана, а кожа и плоть там сжались с обеих сторон, обнажив зияющую черную дыру. С поверхности темно-фиолетовой чаши начал исходить сияющий черный свет, и она в мгновение ока влетела в зияющую дыру, как будто ее позвали. В то же время облако кровавого тумана, оставшееся после взорвавшегося кровяного змея, и то, что осталось от волны крови, быстро вернулись назад и также исчезли в теле Чоу Ву через зияющую дыру. В результате его рост быстро увеличился, а зрачки в его глазах исчезли, их заменила пара кровавых рубинов. К этому моменту его мантию уже разорвало в клочья, а кожу покрыл слой полупрозрачной алой чешуи, превратив его в алого гиганта ростом 20 метров, все тело которого излучало сверкающий блеск. Хань Ли слегка прищурился при виде этого и вместо того, чтобы отступить, бросился прямо на алого гиганта. Чоу Ву радостно захихикал при виде этого, поднял ладонь и опустил ее на голову Хань Ли, заставляя пространство на своем пути дрожать и содрогаться. Хань Ли не пытался уклониться, а бросился вперед, подняв правый кулак, чтобы встретить огромную ладонь гиганта. Раздался оглушительный грохот, и Хань Ли почувствовал, как будто на него падает гора, заставляя его вернуться на землю, и в мгновение ока почти половина его тела оказалась глубоко в земле. Однако, выдержав этот удар Хань Ли, гигант сильно задрожал, прежде чем неуверенно отступить на несколько шагов назад, и только после этого он смог устоять на ногах. Как раз в этот момент Хань Ли резко подпрыгнул с земли, в мгновение ока достигнув потолка подземного дворца, а затем оттолкнулся от потолка обеими ногами, устремившись вниз на алого гиганта, как падающая звезда. Гигант издал громовой рев, из его тела вырвался ярко-красный свет, когда он нанес яростный удар по Хань Ли. В то же время на груди и животе Хань Ли появились 7 точек синего света, а его вытянутый кулак покрылся слоем туманного звездного света, когда он столкнулся с кулаком алого гиганта. Раздалась череда оглушительных взрывов, как будто рушилась гора, и свет на поверхности кулака гиганта быстро угас, после чего сам кулак рассыпался на кристаллические осколки разного размера, которые упали на землю.
Напротив, кулак Хань Ли напоминал неудержимое лезвие, когда он пробил руку алого гиганта, а затем пробил левую часть его груди, раздробив на куски почти половину его тела. То, что осталось от тела гиганта, сильно задрожало, а свет в его рубиновых глазах значительно потускнел. Сразу же после этого все его тело полностью рассыпалось на кучу кровавых кристаллов. Внутри кристалла, где находился дантянь гиганта, Хань Ли заметил миниатюрную золотую фигурку. Это была не что иное, как зарождающаяся душа Чоу Ву. Казалось, что зарождающаяся душа была временно запечатана внутри кристалла из-за секретной техники, которую только что применил Чоу Ву, что сделало ее неспособной сбежать. Как раз в тот момент, когда Хань Ли протянул руку, чтобы схватить кристалл, зарождающаяся душа внезапно самоуничтожилась с громким хлопком, взорвавшись облаком кровавого тумана, которое бесследно исчезло в крови на земле внизу. Хань Ли потребовалось всего менее 20 секунд, чтобы положить конец жизни Чоу Ву, к большому изумлению 4 бессмертных, которые все еще вели ожесточенную битву неподалеку. Однако реакция у всех 4 была совершенно разной. Змей-8 и Змей-9 были в восторге от такого развития событий, в то время как 2 ложных бессмертных были в полном ужасе. В глазах женщины в черном появилось решительное выражение, и она тут же вырвалась из боя с Лукунем, а затем в мгновение ока спустилась на возвышение в центре подземного дворца. Почти одновременно с этим крепкий мужчина средних лет также вырвался от Змея-8 и его аватара земного божества, а затем приземлился рядом со своей спутницей. В следующее мгновение их тела расплылись, превратившись в пару кровавых облаков, которые исчезли в большой дыре на возвышении. Они вдвоем без колебаний скрылись с места происшествия. Змей-8 и Лукунь при виде этого переглянулись, затем отозвали своих аватаров земного божества и направились к Хань Ли. Несмотря на то, что битва была очень короткой, оба они изначально были серьезно ранены, и эти ранения только усугубились. «Я чувствую себя дураком, что все это время не понимал, что ты способен с легкостью убить ложного бессмертного, собрат Даос», сказал Лукунь, повернувшись к Хань Ли со сложным выражением лица. «Если бы ты не убил того человека так быстро и не заставил его 2 спутников отступить, нам двоим, скорее всего, пришлось бы очень тяжело в затяжной битве». «Я обязательно сообщу Змею-3 о том, что ты здесь сделал», сказал Змей-8. Действительно, подвиги собрата Даоса Змея-15 должны быть признаны и доложены. Однако сейчас нам следует сосредоточиться на том, чтобы найти способ выбраться отсюда, сказал Лукунь, оглядываясь по сторонам с оттенком затаенного страха в глазах. Ранее Змей-16 использовал то бессмертное сокровище, чтобы попытаться прорвать ограничения здесь, но это не только не сработало, но и вызвало жестокий ответный удар того странного алого светового барьера, так что, похоже, грубая сила — это не выход. «Нам придется придумать какой-то другой способ», сказал Хань Ли с задумчивым выражением лица. «Если хочешь знать мое мнение, то эти двое, скорее всего, лишь временно отступили. Я уверен, что Гун Шухун не позволит им оставить нас в покое надолго», сказал Змей-8 с обеспокоенным выражением лица. «Змей-15, ты смог прорваться сквозь то багровое пространство в городе Небесной Воды, и я уверен, что это не просто удача. Можешь посмотреть, не найдешь ли ты какие-нибудь уязвимые места в этом пространстве, а пока я попытаюсь связаться со Змеем-3, чтобы сообщить ему о ситуации здесь», сказал Лукунь после непродолжительного раздумья. «Я попробую», кивнув, ответил Хань Ли. С этими словами Лукунь закрыл глаза, и на его лице снова появилась маска козла, по поверхности которой начали пробегать синие волны. Тем временем Змей-8 начал собирать пространственные сокровища всех бессмертных, которые погибли в подземном дворце. Хань Ли лишь взглянул на него, но ничего не сказал, а в его глазах появился синий свет, когда он начал внимательно осматривать окрестности. На земле лежал толстый слой крови, и останки всех людей, погибших здесь, были пропитаны этой кровью. Кровь также брызгала на окружающие стены и каменные колонны, создавая душераздирающее зрелище. Точно так же статуя в подземном дворце также была залита кровью, и она выглядела особенно зловеще и тревожно, как злой божок, упивающийся резней и кровопролитием. Однако даже после тщательного осмотра Хань Ли не смог найти никаких уязвимых мест на окружающих стенах или статуе. Спустя несколько мгновений Лукунь также открыл глаза, покачал головой и мрачным голосом сказал: «Ответа от Змея-3 нет. Этот подземный дворец довольно странный. Ограничение здесь, похоже, пропитано типом законов крови, и оно питается всей кровью от жертвоприношений, совершенных здесь, образуя совершенно независимое пространство. Найти выход отсюда будет непросто», сказал Хань Ли, слегка нахмурив брови. Пока они разговаривали друг с другом, к ним подошел Змей-8. Пространственные инструменты, оставленные нашими собратьями-даусами из гильдии странников и теми 2 ложными бессмертными, все здесь. Давайте разделим содержимое. Скорее всего, в этой миссии нас ждет еще много опасных моментов, так что лучше подготовиться как можно лучше. В этот момент он держал в одной руке несколько пространственных мешков, а в другой 2 пространственных браслета.
Подсчитав трофеи, они обнаружили, что 6 ложных бессмертных были довольно богаты, независимо от того, идет ли речь о пилюлях, материалах или сокровищах, и троица Ханьли получила щедрые вознаграждения. Учитывая все, что Ханьли продемонстрировал ранее, единственное бессмертное сокровище, находившееся во владении 6 погибших ложных бессмертных, черный шип, принадлежавший Змею-16, естественно, попало в его руки. Змей-8 и Лукунь очень хотели забрать сокровище себе, но ни один из них не хотел, чтобы оно попало в руки другого, поэтому в конце концов оба решили оказать Ханьли услугу и отдать сокровище ему. Ханьли, естественно, знал об этом и, приняв сокровище, пошел на некоторые уступки при распределении остальных вещей 6 ложных бессмертных, что было высоко оценено 2 другими. Глава 117. Снова попали в беду. После быстрого разделения добычи троица Ханьли снова разделилась, чтобы попытаться найти выход. Они просто не могли чувствовать себя в безопасности, пока не покинут это странное подземное пространство. В этот момент Ханьли находился на расстоянии более 300 метров от статуи, внимательно осматривая окрестности своими глазами духовного прозрения. Тем временем Змей-8 и Лукунь также начали исследовать это место, потратив немного времени на восстановление после полученных травм. Время шло, и они втроем испробовали несколько способов найти выход, но все безрезультатно. Ханьли все еще мог сохранять самообладание, но Лукунь и Змей-8 начали поддаваться волнению. Как раз в этот момент все пространство внезапно задрожало, а затем сильно закачалось, к большому ужасу троицы Ханьли. Прежде чем они успели что-либо сделать, земля под их ногами внезапно полностью раскололась с оглушительным грохотом. Из расколотой земли хлынуло вязкое облако крови, которое быстро разрослось и молниеносно затопило троицу, а затем опустилось вниз, увлекая за собой троицу Ханьли. Перед глазами Ханьли закружился весь мир, но окружающее облако крови крепко держало их в своих объятиях. К тому времени, когда мир вокруг них снова замер, они оказались в огромном незнакомом пространстве. Это была подземная пещера, которая была в бесчисленное количество раз больше, чем предыдущий подземный дворец, но большую часть ее площади занимало огромное подземное озеро. Вода в озере была того же цвета, что и кровь, и казалась очень вязкой, а на ее поверхности непрерывно поднимались пузыри, лопаясь один за другим. С каждым лопнувшим пузырем вырывался поток кроваво-красного тумана, и вся подземная пещера была полностью заполнена этим слабым багровым туманом. В центре кроваво-красного озера находился плоский остров, выступающий из воды. Остров был размером в несколько десятков километров, напоминая огромную площадь. В этот момент Ханьли, Змей-8 и Лукунь стояли на этой площади. В центре площади возвышался огромный дворец, который был полностью окутан плотным багровым облаком, сквозь которое можно было различить лишь смутные очертания дворца. Помимо троицы Ханьли, вся подземная пещера была совершенно пуста, и в ней стояла жуткая тишина, которую нарушал лишь звук лопающихся пузырей на поверхности озера. 2 ложных бессмертных, которые сбежали ранее, здесь тоже, похоже, не было. Осмотрев окрестности, Ханьли уже собирался высвободить свое духовное чувство для более детального осмотра, как вдруг обнаружил, что не может высвободить свое духовное чувство из тела из-за какой-то особой силы, пронизывающей багровый туман в воздухе. Судя по их мрачным лицам, Змей-8 и Лукунь явно тоже это заметили, и первый тут же взмахнул рукавом, чтобы высвободить своего аватара земного божества. Лукунь только собирался что-то сказать, как Ханьли вдруг закричал: «Посмотри вниз!» Едва он закончил говорить, как земля под их ногами внезапно раскололась, и из нее вырвалось несколько огромных малиновых костяных когтей, которые попытались схватить их за ноги. Все трое тут же взмыли в воздух, чтобы избежать хватки костяных когтей. Земля внизу продолжала рушиться, и из нее одна за другой появлялись огромные фигуры. Все это были малиновые скелеты, которые были в несколько раз выше среднего взрослого человека, и в мгновение из земли вылезло несколько сотен таких скелетов. Каждый из этих скелетов излучал мощную ауру, сравнимую с аурой культиватора стадии интеграции тела. Скелеты издали ряд низких рычаний, а затем подпрыгнули в воздух, набросившись на троицу Ханьли. В то же время кроваво-красное озеро вокруг острова начало бурлить и волноваться, а затем из него выпрыгнула череда алых монстров. У этих монстров были верхние части тела женщин-людей с головами из длинных малиновых волос и парой больших крыльев летучей мыши на спине, но у них были змеиные нижние части тела. Ауры, исходящие от этих крылатых монстров Наг, ничуть не уступали аурам гигантских скелетов, и как только они вылетели из озера, то сразу же устремились прямо к троице Ханьли. В мгновение троица Ханьли оказалась окружена почти 1000 скелетов и существ Наг, что было, мягко говоря, довольно тревожным событием. Змей-8 холодно фыркнул, и по его воле аватар земного божества рядом с ним засиял ослепительным лазурным светом, напоминая лазурное солнце, висящее в небе над кроваво-красным озером.
Аватар земного божества взмахнул руками, и лазурный свет вокруг него вылетел из его тела, а затем разделился на 4 огромных лазурных ветреных дракона, которые разлетелись во все стороны. Десяток приближающихся скелетов и монстров Наг были отброшены ветряными драконами, а тело большинства монстров, в которых они попали напрямую, мгновенно разрушились. Остальные, похоже, тоже получили ранения, но окружающий багровый туман, казалось, обладал собственным разумом, поскольку он мгновенно хлынул в их тело, исцеляя их раны со скоростью, заметной даже невооруженным глазом. В течение всего нескольких секунд все они были полностью исцелены. Змей-8 слегка нахмурился при виде этого. 4 ветреных дракона казались не очень примечательными, но каждый из них был сформирован его силой законов, что делало каждую их атаку гораздо более грозной, чем то, что мог выдержать даже культиватор стадии Великого Вознесения. Однако эти скелеты и монстры Наги демонстрировали чрезвычайно впечатляющую физическую сопротивляемость и способность к самовосстановлению. Напротив, Лу Кунь воздерживался от использования своего аватара земного божества, похоже, пытаясь сохранить свою силу веры. Вместо этого он взмахнул рукой и выпустил 8 летающих кинжалов, которые быстро разрослись, превратившись в 8 гигантских синих клинков, которые начали кружиться в воздухе. Вокруг каждого из гигантских синих клинков появилось по 7 или 8 нечетких проекций клинков, и в общей сложности из 8 таких клинков появились десятки проекций, которые быстро пронеслись по воздуху во всех направлениях среди грохота, напоминающего звук яростно разбивающихся волн. В мгновение ока все пространство в радиусе более 300 метров заполнилось ледяным синим светом, и около десятка скелетов и монстров Наг были мгновенно поражены, а затем взорвались на месте. В отличие от Змея-8 и Лу Куня, атаки Хань Ли были гораздо более приземленными, и он просто наносил удары кулаками по окружающей местности. С каждым его ударом окружающее пространство сильно содрогалось, и все враги, пытавшиеся напасть на него, уничтожались одним ударом, без исключений. Всего за несколько секунд троица уничтожила сотни скелетов и монстров Наг. Однако все больше и больше существ появлялось из земли и Багрового озера, и конца этому не было видно, поэтому количество монстров, нападавших на троицу Хань Ли, ничуть не уменьшалось. Собратья-даосы, мы не знаем, где сейчас Змей-3, и есть большая вероятность, что Гун Шухун находится в том дворце. Его местоположение нам совершенно неизвестно, в то время как мы находимся на открытом пространстве, так что ситуация для нас очень неблагоприятна, сказал Хань Ли своим 2 спутникам через голосовую передачу, осматривая окрестности своими глазами духовного прозрения. «Неужели ты нашел выход?» — спросил Лу Кунь, и на его лице появилось обнадеживающее выражение, а Змей-8 тоже направил свой взгляд на Хань Ли. Эта подземная пещера казалась не такой уж примечательной, но оба они ясно чувствовали, что вся пещера окутана потоком огромной силы законов, так что выбраться из этого места определенно будет непросто. Я нашел несколько заметных точек в пещере, но мне потребуется некоторое время, чтобы воспользоваться ими, а эти скелеты и монстры Наги довольно надоедливы, ответил Хань Ли. После непродолжительного раздумья Змей-8 сказал: «Оставь эту мелочь мне. Я знаю, как занять их на некоторое время, пока ты и Змей-9 будете искать выход». «Хорошо, тогда я рассчитываю на тебя». Хань Ли быстро нанес несколько ударов кулаками, и 7 или 8 кулаков проекции вырвались вперед, а затем силой взорвались среди череды сотрясающих землю взрывов. По округе пронесся поток ужасающей силы, проделав брешь в окружении, образованном окружающими скелетами и монстрами Нагами. В то же время все тело Хань Ли засияло ярко-лазурным светом, когда он пролетел сквозь брешь в окружении, а затем устремился к определенному месту на потолке подземной пещеры. Окружающие скелеты и монстры Наги на мгновение остолбенели, а затем все они зарычали в унисон, и большинство из них оставили Змея-8 и Лу Куня, чтобы преследовать Хань Ли. Змей-8 холодно фыркнул при виде этого и быстро щелкнул пальцами. Из его аватара земного божества вырвалось лазурное сияние, которое было еще более ослепительным, чем раньше, и лазурный свет кругами распространился по воздуху, мгновенно охватив большую часть пространства внутри подземной пещеры. Внезапно в воздухе раздалось странное жужжание, и вся изначальная цимера в области, охваченная лазурным светом, начала дрожать. В то же время из ниоткуда появились тонкие лазурные нити, которые опутали скелетов и монстров Наг, тем самым значительно снизив их скорость. Тем временем Хань Ли продолжал двигаться без остановки, в мгновение ока достигнув места назначения, а затем нанес мощный удар кулаком. Как раз в этот момент из потолка подземной пещеры появились 2 человекоподобные фигуры. Это были никто иные, как крепкий мужчина и женщина в черном, которые сбежали ранее. Как только он появился, крепкий мужчина тут же ударил кулаком по Хань Ли. Зловещая костяная рукавица на его кулаке внезапно ярко засияла, и в воздух вырвался огромный кулак-проекция, напоминающий злобного призрака. В то же время в руке женщины в черном промелькнул черный свет, и в ее руке появилась толстая черная булава. Как только булаву взмахнули в воздухе, из нее вырвались бесчисленные черные булавы проекции, образовав черную гору, которая обрушилась на Хань Ли.
Раздался сотрясающий землю грохот, и грозный кулак проекция силой взорвался, как и гора черных булав проекций. Крепкий мужчина и женщина в черном были поражены, увидев это, и их тела сильно дернулись, прежде чем их отбросило в воздух, как пару пушечных ядер, и они с силой врезались в потолок пещеры, заставив всю пещеру дрожать и содрогаться. Став свидетелями битвы Хань Ли с Чоу Ву, они уже знали, что Хань Ли обладает невероятной физической силой, но только после прямого столкновения они поняли, что он гораздо сильнее, чем они ожидали. Хань Ли тоже слегка вздрогнул и был вынужден сделать 2 шага назад, прежде чем ему удалось устоять на ногах. «Позволь мне помочь тебе, Змей-15». Из-за спины Хань Ли вырвался поток синего света, и из этого потока света появились Лу Кунь и его аватар земного божества. В то же время Лу Кунь открыл рот и выпустил поток синего света, который исчез в теле его аватара земного божества, который мгновенно засиял синим сиянием, а затем тоже открыл рот и выпустил 2 шара водянисто-синего света. Внутри шаров света находились бесчисленные мерцающие синие руны, которые излучали мощные колебания закона воды. 2 шара синего света на мгновение вспыхнули, а затем внезапно у каждого из них выросла голова и 4 конечности, образовав пару водянисто-синих фигур, которые с невероятной скоростью устремились по воздуху к крепкому мужчине и женщине в черном. Эта последовательность казалась довольно сложной, но на самом деле все произошло в мгновение ика. Крепкий мужчина и женщина в черном только-только пришли в себя, когда перед ними возникла пара водянисто-синих фигур, и зрачки крепкого мужчины слегка сузились при виде этого, когда он швырнул свою рукавицу в воздух. Сразу же после этого он открыл рот и выпустил шар кровяной эссенции, который в мгновение К превратился в облако кровавого тумана и впитался в рукавицу. Рукавица мгновенно приобрела малиновый оттенок, на мгновение расплылась, а затем превратилась в зловещую алую призрачную голову размером с павильон. Призрачная голова открыла глаза, и из ее зрачков засиял ярко-малиновый свет. Затем она открыла свою огромную пасть, и из нее вырвалась волна багрового пламени, которая устремилась к приближающейся синей фигуре. Глава 118. Приманка. В то же время женщина в черном поспешно сложила печать одной рукой в ответ на синюю фигуру, которая неслась к ней. Черная булава в ее руке засияла черным сиянием, на ее поверхности появились извилистые багровые узоры, а затем из булавы вырвался поток багрового пламени. Когда булаву взмахнули в воздухе в сторону приближающейся синей фигуры, в воздухе непрерывно раздались взрывы, и сразу же после этого снова появилась гора гигантских булав проекций, только на этот раз каждая булава-проекция была окутана плащом багрового пламени. Пространство на пути горы булав проекций заметно искривлялось и рябило, как будто кипя от сильного жара пламени. 2 синие фигуры врезались в багровое пламя и булавы проекции практически одновременно, но они смогли пройти сквозь эти препятствия во вспышке синего света и остались совершенно невредимыми. Однако при ближайшем рассмотрении можно было обнаружить, что обе водянисто-синие фигуры немного уменьшились в размерах, но в то же время их скорость резко возросла, и они в мгновение ока достигли крепкого мужчины и женщины в черном. Крепкий мужчина и женщина в черном были чрезвычайно встревожены этим неожиданным развитием событий, но прежде чем они успели что-либо сделать, пара водянистых фигур внезапно начала светиться мерцающим сиянием. Сразу же после этого обе они бесшумно взорвались, превратившись в огромное пространство ледяной энергии, которое устремилось к крепкому мужчине и женщине в черном со всех сторон. Раздалась череда громких тресков, когда их тело покрыл слой кристально-синего льда, который быстро распространялся. В мгновение ока они оказались заключены в 2 огромных блока синего льда, каждый из которых был высотой в 30 метров. Это был явно необычный лед, о чем свидетельствовал тот факт, что оба они были полностью обездвижены внутри него, а выражения шока и ужаса застыли на их лицах. Однако в следующее мгновение из обоих их тел промелькнул малиновый свет, и на поверхности 2 ледяных блоков начали появляться трещины. Тем временем лицо Лу Куня слегка побледнело, а синий свет, исходящий от тела его аватара земного божества, значительно потускнел, и было ясно, что эта атака далась ему нелегко. Как раз в тот момент, когда крепкий мужчина и женщина в черном собирались вырваться из ледяных блоков, Хань Ли внезапно появился позади них, как призрак. Его кулаки покрыл слой золотой чешуи, и он выбросил их вперед, как пару могучих змеев, с сокрушительной силой врезавшись в тело своих 2 противников. 2 ледяных блока с силой взорвались, как и тело крепкого мужчины и женщины в черном внутри них. Их зарождающиеся души вылетели из разбитых ледяных блоков, и каждая из них была окутана слабым слоем малинового света. В мгновение ока они появились перед воротами дворца на острове внизу, как будто телепортировавшись, и их движения совершенно не были скованы всеми лазурными нитями в окружающей местности. Хань Ли хотел перехватить пару зарождающихся душ, но было уже слишком поздно. Как раз в тот момент, когда 2 зарождающиеся души собирались влететь во дворец, кровавое облако, окутывавшее дворец, внезапно начало сильно бурлить и волноваться.
Сразу же после этого изнутри вырвались две огромные руки, образованные кровавым туманом. Обе руки растопырили пальцы, и на их ладонях промелькнул малиновый свет, после чего две зарождающиеся души были мгновенно обездвижены и втянуты в их хватку. «Пощадите нас, милосердный святой владыка!» Отчаянно взмолились обе зарождающиеся души, и на их лицах появилось выражение ужаса. Внезапно из дворца в центре острова раздался холодный фирк, и этот голос был чрезвычайно неприятен для слуха, очень похожий на скрежет металла о металл. Выражение лиц троицы Ханьли слегка изменилось, когда они услышали это, и в глазах Змея-8, который все еще находился на острове, промелькнул намек на тревогу. Он тут же отдернул руку от печати, а затем вместе со своим аватаром земного божества поднялся в небо, чтобы присоединиться к Ханьли и Лукуню. В результате все лазурные нити в воздухе исчезли. Однако вместо того, чтобы наброситься на троицу Ханьли, все малиновые скелеты и монстры Наги расплавились, превратившись в полосы вязкого багрового света, которые затем со всех сторон полетели в кровавое облако и исчезли из виду. Сразу же после этого из дворца медленно вышла высокая и внушительная фигура. Все тело фигуры было окутано слоем малинового света, так что были видны лишь смутные очертания ее лица. За фигурой находились два огромных шара алого пламени, которые непрерывно потрескивали. Довольно странным в этих двух шарах огня было то, что самый внешний слой обоих состоял из алого пламени, но один из них имел фиолетовую сердцевину, а сердцевина другого была белой. В фиолетовом и белом пламени можно было увидеть по лицу, и эти лица принадлежали никому иному, как Чоуву и мужчине в фиолетовой мантии, которого они видели раньше. «Пощадите нас, всемогущий святой владыка. Наши физические тела, возможно, были уничтожены, но мы можем просто найти новые тела и продолжить служить вам». Зарождающиеся души крепкого мужчины и женщины в черном снова начали отчаянно умолять о пощаде. «Спасибо вам за ваш упорный труд на протяжении всех этих лет. Дальше я сам обо всем позабочусь». Гун Шухун остался совершенно невозмутим их отчаянными мольбами и лишь поднял руку в воздух, после чего пара гигантских малиновых рук сжала пальцы. Мгновенно раздались два леденящих кровь вопля, после чего из пары гигантских рук вылетели два своеобразных шара алого огня. Внешние слои огненных шаров были алого цвета, но внутри них находилась лазурная и черная сердцевина соответственно. В лазурном пламени можно было увидеть искаженные черты лица крепкого мужчины, а в черном пламени появилось лицо женщины в черном, представляя собой странное и тревожное зрелище. Два шара алого пламени быстро опустились перед Гун Шухуном, и фиолетовое, белое, лазурное и черное пламя внутри них медленно вращалось на месте, вися в воздухе. Троица Ханьли наблюдала за душераздирающей сценой, разворачивающейся перед их глазами, и не могла не обменяться изумленными взглядами. «Я очень доволен теми 4 жертвами, которые были до этого. Теперь, когда я забрал и ваши зарождающиеся души, мое кровавое пламя восстановления источника сможет продвинуться еще дальше. Как только это произойдет, я больше не буду привязан к этому острову», размышлял Гун Шухун, переводя свое внимание на троицу Ханьли. Едва он закончил говорить, как тут же сложил печать, и 4 пламени разных цветов, вращавшихся в воздухе вокруг него, по его воле мгновенно исчезли в слое малинового света над его телом. Сразу же после этого его аура начала непрерывно расти. Похоже, он очень близок к достижению поздней стадии истинного бессмертного. «Это будет тяжелая битва», — мрачным голосом сказал Ханьли, и его тело покрылось слоем полупрозрачного света. «В данный момент мы загнаны в угол, так что у нас нет выбора, кроме как сражаться». Лукунь перевернул руку, и в его руке появился фиолетовый нефритовый флакон. Он высыпал из флакона фиолетовую пилюлю размером с большой палец и без колебаний проглотил ее. В то же время его аватар земного божества поднял руку, и огромное пространство водянистого света хлынуло вперед, образовав ряд защитных световых барьеров, которые окутали все его тело. В то же время Змей-8 тоже был занят делом, выпуская одно за другим светящиеся сокровища, чтобы защитить себя. Теперь ваша очередь. Нарастающий малиновый свет вокруг Гун Шухуна постепенно утих, и он поднял голову к небу, прежде чем глубоко вздохнуть, а затем медленно поднял руки, и на ладонях его рук появились 2 пронзительных шара малинового света. Однако как раз в тот момент, когда он собирался приступить к действию, произошло нечто неожиданное. За его спиной возникли пространственные колебания, и из ниоткуда появилась рука, окутанная пламенем, которая вонзилась в его тело сзади, пронзив его грудь и выйдя спереди. Троица Ханьли была в восторге от увиденного. По ауре, исходящей от руки, они могли сказать, что она принадлежит никому иному, как Змею-3, который пропал без вести довольно давно. Малиновый свет на поверхности тела Гун Шухуна задрожал, а затем взорвался и разлетелся в разные стороны 7 или 8 полосами малинового света.
Эти полосы света затем сошлись на расстоянии более 300 метров, снова образовав тело Гуншухуна, только малиновый свет на поверхности его тела стал немного тусклее. За огненной рукой, которая только что возникла из ниоткуда, вспыхнул огонь, и появился Змей-3, все тело которого было окутано оранжевым пламенем. Как только он появился, он тут же устремился к Гуншухуну полосой ослепительного огня. Пламя вокруг тела Змея-3 сильно разрослось в середине полета, превратившись в толстого и яркого огненного змея, который открыл свою огромную пасть, угрожая целиком поглотить Гуншухуна. Из тела огненного змея вырвался поток яростных колебаний законов, испарив весь кровавый туман в окружающей местности. Гуншухун холодно фыркнул при виде этого и соединил ладони, выпустив малинового огненного питона, который выпрыгнул из малинового света, окутывавшего его тело, а затем бросился на огненного змея. Раздался оглушительный грохот, когда два огненных существа столкнулись, а затем с силой взорвались, превратившись в шары ослепительного пламени. Змей-3 воспользовался этой возможностью, чтобы подняться над Гуншухуном, и в его руке появился огромный алый меч. На поверхности меча был выгравирован дракон, и он излучал огромное духовное давление, указывая на то, что это было высшее небесное сокровище. Взглядом он направил гигантский меч вниз с огромной силой. Около десятка полос огненного света меча пронеслись по воздуху, а затем сошлись в одной точке, образовав гигантскую проекцию меча длиной более 300 метров, которая опустилась на Гуншухуна. Из рук Гуншухуна промелькнул малиновый свет, создав пару когтей, которые взмахнули в воздухе. Было выпущено 10 когтей проекций в форме полумесяца, которые с сотрясающим землю грохотом врезались в гигантскую проекцию меча. Проекция меча и проекции когтей взорвались одновременно, возвещая о начале ожесточенной битвы между Змеем-3 и Гуншухуном. Огни всех цветов непрерывно сталкивались и переплетались, а череда громких взрывов раздавалась один за другим, заставляя близлежащее пространство и всю подземную пещеру сильно дрожать и сотрясаться. У меня такое чувство, что Змей-3 с самого начала планировал, чтобы мы пошли вперед и выступили в качестве приманки, чтобы выманить Гуншухуна, заметил Лукунь с кривой улыбкой. Вот так обстоят дела в гильдии странников. Если ты хочешь получить то, что не могут получить другие, то ты должен быть готов в любой момент заплатить самую высокую цену, сказал Змей-8, и в его голосе тоже прозвучал намек на уныние. Сейчас нет смысла говорить о таких вещах, товарищи даосы. Мы должны помочь Змею-3 сразить Гуншухуна, если хотим пережить это испытание, сказал Ханьли. Лукунь и Змей-8 согласно кивнули. Придя к единому мнению, троица и пара аватаров земного божества тут же вступили в бой, бросившись к Змею-3 и Гуншухуну. Таким букашкам, как вы, следует знать свое место. Гуншухун даже не взглянул на них. Вместо этого он просто небрежно взмахнул рукой в их сторону. Порыв свирепого ветра с запахом крови тут же устремился к троице Ханьли, а кровавое облако наверху внезапно начало испускать огромное пространство багрового тумана, которое мгновенно охватило всю область над головой, затопив троицу и пару аватаров земного божества. От сильного запаха крови у Ханьли закружилась голова, но тут же в его мозгу промелькнула прохладная и освежающая энергия, позволившая ему избавиться от изнуряющего воздействия кровавого тумана. В его глазах промелькнул синий свет, и он уже собирался отступить из облака кровавого тумана, как вдруг услышал рядом мучительный вопль. Он поспешно повернулся в том направлении и обнаружил, что аватар земного божества Лукуня падает на землю, а за ним быстро гонится совершенно голое гуманоидное багровое существо. Строение тела существа ничем не отличалось от строения тела обычного человека, но его лицо было совершенно размытым, и на нем не было видно никаких черт лица, кроме пары глаз, которые излучали ярко-красный свет. Глава 119. Красная луна. Раздался оглушительный грохот, и проекции с обеих сторон рассыпались при столкновении. Рука багрового гуманоида взорвалась, отброшенная мощной силой обратно в кровавый туман. Ханьли слегка пошатнулся, но тут же восстановил равновесие. Внезапно в близлежащем кровавом тумане раздался ряд пронзительных воплей. Из точки, откуда доносился звук, во все стороны хлынули бесчисленные лазурные ветреные лезвия, разрывая на части большую часть кровавого тумана и открывая чистую область, где Змей-8 был заперт в ожесточенной битве с еще одним из этих багровых существ. Его аватар земного божества был уже изранен, и казалось, что он с трудом противостоит своему противнику. Аватар земного божества Лукуня, упавший ранее на землю, снова поднялся, чтобы объединить силы с Лукунем, и пара сражалась с другим багровым существом. В этот момент кровавый туман в воздухе слегка забурлил, и багровое существо, отброшенное Ханьли, снова вылетело, уже полностью восстановив новую руку. Как только оно появилось, оно тут же бросилось к Ханьли, словно багровая тень.
Вместо того, чтобы отступить перед наступающим врагом, Хань Ли снова бросился ему навстречу, нанеся несколько ударов подряд, чтобы отбросить его обратно в воздух, оставив его тело в клочьях. Однако из ран на теле существа быстро вырвался ряд багровых нитей, которые, переплетаясь друг с другом, затянули его раны, после чего оно полностью восстановилось благодаря окружающему кровавому туману. Не прошло и нескольких секунд, как багровое существо снова полностью восстановилось и в третий раз бросилось на Хань Ли. Брови Хань Ли слегка нахмурились при виде этого. Это багровое существо было довольно похоже на водяного гиганта, которого Лукунь вызвал в прошлом. В частности, это была идеальная среда для его процветания, поэтому обычными атаками грубой силы его практически невозможно было убить. И если так будет продолжаться, то, даже если он сможет пока что устоять, Лукунь и Змей-8, скорее всего, долго не продержатся, особенно учитывая, что они уже получили серьезные ранения. Тем временем вверху непрерывно раздавался рев тигра. Как оказалось, вокруг Гуншухуна рыскали 6 гигантских тигров, образованных кровавым туманом, и они были заперты в ожесточенной битве со Змеем-3. Возможно, это было связано с тем, что ему приходилось одновременно контролировать 3 гуманоидных багровых существ, но в этот момент малиновый свет вокруг тела Гуншухуна казался немного тусклым. Перед атаками гигантского алого меча Змея-3 тигры были явно на вторых ролях, и, судя по всему, поражение Гуншухуна было лишь вопросом времени. «Без своего аватара ты мне не ровня. Умри!» На лице Змея-3 появилась холодная усмешка, и его аура внезапно увеличилась в несколько раз, став довольно яростной и нестабильной. В то же время все его тело начало стремительно увеличиваться в размерах среди вспышки алого света, и по всей его коже появился ряд алых чешуек. Из его лба выросла пара толстых драконьих рогов, а зубы сменились пастью острых клыков. В мгновение ока он принял получеловеческую, полудраконью форму, и, в частности, его руки стали невероятно толстыми и сильными. В то же время алые руны вырвались из его огромного меча в бешеном потоке и непрерывно кружились вокруг, заставляя всю ци происхождения мира во всей подземной пещере колебаться диким и нестабильным образом. Из воздуха появились бесчисленные пятнышки света, которые затем хлынули в меч, словно прилив, после чего меч был злобно взмахнут в сторону Гуншухуна. Раздался оглушительный грохот, и по воздуху пронеслась серповидная проекция меча длиной почти 300 метров. Поверхность проекции меча излучала ярко-красный свет, и из этого красного света исходил намек на чрезвычайно сильную силу огненных законов. Когда она проходила по воздуху, за ней оставалась лишь тонкая огненно-красная линия, заставлявшая окружающее пространство мерцать и деформироваться. Гуншухун поспешно отступил назад, увидев это, и в то же время поднял обе руки в воздух, чтобы выпустить пару малиновых когтей. Когти мгновенно увеличились до размеров в несколько десятков метров, излучая ослепительный свет, когда они скрестились друг с другом и расположились перед ним. В то же время 6 тигров из кровавого тумана перед ним также бросились вперед, выпуская из каждой своей пасти вязкий столб малинового света, чтобы противостоять приближающейся огненно-красной линии. Красная нить с легкостью разрезала пару когтей, а затем столкнулась со столбами малинового света. Раздалась череда глухих ударов, и столбы света взорвались в огромные облака кровавого тумана, а 6 тигров из кровавого тумана также были уничтожены. В следующее мгновение огненно-красная нить резко размылась, а затем появилась прямо перед Гуншухуном, словно телепортировавшись. В то же время над телом Гуншухуна появился слой полупрозрачного малинового света, который затем превратился в сверкающие и полупрозрачные доспехи. Однако доспехи не смогли противостоять огненной нити, которая с легкостью прорвала их, прежде чем вонзиться в тело Гуншухуна. Ослепительное алое пламя яростно вспыхнуло, высвобождая огромные флуктуации законов, которые мгновенно захлестнули Гуншухуна. В то же время все пространство, в радиусе почти километра, вокруг него начало сильно деформироваться, словно собираясь сгореть. После нанесения этой атаки аура Змея-3 также уменьшилась на целых 50%. Внезапно из палящего пламени вырвалась размытая багровая тень, а затем появилась в нескольких километрах от него. Малиновый свет затем исчез, открывая худого и высокого мужчину средних лет, которому на вид было около 40 лет. У него были безжизненные, похожие на солому волосы, изможденные и впалые черты лица, и он был настолько истощен, что представлял собой практически мешок с костями, обтянутый кожей, но его глаза светились багровым блеском. Его аура была в беспорядке, а левая рука была оторвана по плечо, но, как ни странно, из раны не вытекло ни капли крови. «Я вижу, ты использовал технику замещения», — холодно усмехнулся Змей-3, увидев это, и из его гигантского алого меча снова начали исходить устрашающие флуктуации законов, прежде чем он взмахнул им в сторону Гуншухуна. Была выпущена еще одна огромная проекция меча, и как только возникли флуктуации законов, проекция меча снова превратилась в тонкую огненно-красную нить, устремившуюся к Гуншухуну с невероятной скоростью.
Однако на этот раз Гун Шухун не пытался уклониться, как и не пытался защититься от атаки. Вместо этого на его лице появилась своеобразная ухмылка. В этот самый момент из озера внизу раздался оглушительный грохот, и из него вырвался невероятно толстый столб малинового света, мгновенно оказавшись между Гун Шухуном и огненной нитью. Огненная нить ударила в столб малинового света среди вспышки яростного грохота, и столб света задрожал, словно собираясь мгновенно рухнуть. Однако из кроваво-красного озера внизу вырвались вспышки малинового света, которые в бешеном потоке влились в столб света, позволив ему оставаться стабильным и твердым перед лицом огненной нити. Огненная нить быстро начала тускнеть, и несколько секунд спустя она исчезла в ничто среди глухого удара. Зрачки Змея-3 слегка сузились от недоверия при виде этого. Пора, Гун Шухун усмехнулся про себя, а затем поднял правую руку, начав читать сложное заклинание. Еще один толстый столб крови поднялся из озера внизу, вращаясь по спирали, и превратился в вязкое, бурлящее облако крови, прежде чем влиться в тело Гун Шухуна. В результате его аура начала быстро восстанавливаться, а из раны на левом плече вырвался ряд красных нитей, которые, переплетаясь друг с другом, в мгновение ока сформировали совершенно новую руку. Сразу же после этого последовала еще более удивительная сцена, когда кровавое озеро внизу начало яростно бурлить и переворачиваться, выпуская один за другим толстые столбы малинового света. Всего было около 100 столбов света, и они были соединены еще большим количеством малиновых лучей света, образуя огромный массив. Вся подземная пещера мгновенно озарилась ослепительным багровым сиянием, а запах крови в воздухе усилился в 10 раз, в то время как по области прокатилась вспышка своеобразных флуктуаций законов. Хань Ли сражался с гуманоидным багровым существом, когда его сердце снова начало сильно биться. Вся кровь в его теле пришла в движение, прежде чем хлынуть обратно к сердцу, мгновенно замедляя его движение. Однако он лишь на мгновение пошатнулся, прежде чем восстановить равновесие, но в его глазах промелькнул намек на тревогу. Тем временем Лукунь и Змей-8 также попали под влияние этой вспышки флуктуаций закона крови, заставшей их врасплох. К счастью, оба они смогли очень быстро среагировать, и с помощью своих аватаров земного божества их противникам не удалось воспользоваться этим. Однако к этому моменту свет, излучаемый их телами, стал довольно тусклым, и было ясно, что сила веры, которую они накопили до этого момента, быстро истощается. В то же время оба они были довольно далеко от своих островов, поэтому не могли пополнить свои силы веры. В воздухе над ними Змей-3 как раз собирался наброситься на своего противника, когда на его лице внезапно появился неестественный румянец, и было ясно, что сила законов крови оказала на него значительное влияние. Однако ему потребовалось лишь быстро сложить печать и глубоко вздохнуть, чтобы его цвет лица вернулся к норме, но, несмотря на это, он также был весьма встревожен таким поворотом событий. Как раз в тот момент, когда все это происходило в подземной пещере, весь город Красной Луны в провинции Кунь начал сильно сотрясаться, словно происходило землетрясение. Все реки, протекающие по городу, также стали ярко-красными, словно по ним текла кровь. Жители города и те, кто принимал участие в паломничестве, были в панике и недоумении от этого тревожного зрелища, и никто из них не имел ни малейшего представления о том, что происходит. Прежде чем они успели что-либо сделать, начали непрерывно раздаваться громкие раскаты. Внезапно вокруг города Красной Луны поднялось около 100 столбов малинового света, образовав огромный барьер из багрового света, охвативший весь город и окутавший его кровавой и гнетущей аурой. Что происходит, не только простые горожане были в полном замешательстве, даже культиваторы среднего и высокого уровня в голубых одеждах были совершенно сбиты с толку и не знали, что делать. На барьере в одно мгновение появилось бесчисленное количество диаграмм в форме глаз разных размеров, и все они начали мигать. Затем из глаз вырвалось бесчисленное количество багровых лучей света, которые обрушились на город. Каждый человек, соприкоснувшийся с лучами багрового света, мгновенно становился ярко-красным, и его тело быстро увеличивалось в размерах, прежде чем взорваться, не успев даже вскрикнуть. Казалось, что не прошло и мгновение как оживленный и шумный город уже был полностью лишён жизни. По земле в городе потекла кровь, но быстро исчезла в земле, словно ее всосали. Тем временем то же самое происходило во всех городах Красной Луны, во всех провинциях на всем острове. Каждый из этих городов был окутан огромным барьером из багрового света, который мгновенно лишал всех живых существ в городе их жизненной силы, превращая их в свежую кровь, просачивающуюся в землю. И если бы кто-то посмотрел на остров Красной Луны с высоты птичьего полета, он бы обнаружил, что все главные реки на всем острове стали красными, как кровь. Водоемы образовывали сложную сеть, но, в конечном счете, все они текли к центру, сходясь к городу Красной Луны в провинции Кунь. В этот момент остров Красной Луны напоминал кровавую луну, висящую над темным морем.
Глава 120. Битва с хозяином острова. Внутри подземной пещеры. Около дюжины темных пещер открылись на окружающих скалистых горных склонах, и из пещер непрерывно хлынула кровь, словно водопады. Вся кровь стекалась в озеро внизу, заставляя его бурлить и пениться. В воздухе над головой громко гудел гигантский массив, образованный столбами багрового света, и по всему массиву вспыхивали бесчисленные шары багрового огня. Из шаров палящего пламени исходили намеки на силу законов, заставляя ци происхождения мира вблизи бурлить и волноваться. В то же время сила законов, наполнявшая все это пространство, мгновенно возросла в несколько раз. На лицах Змея-8 и Лукуня тут же появился неестественный румянец, и оба они одновременно извергли изо рта кровь. Сразу же после этого они содрогнулись, прежде чем упасть назад, и их ауры также быстро угасали. Почти в тот же самый момент две вспышки багрового света устремились за ними, и это были никто иные, как два багровых гуманоидных существа, которые были раньше. Змей-8 был сильно встревожен таким поворотом событий, и он открыл рот, выпустив порыв яростного лазурного ветра, который превратился в серповидное лезвие ветра, промелькнувшее в воздухе, оставив за собой толстый белый след, излучавший мощные пространственные флуктуации. Багровое существо не смогло уклониться от атаки, и лезвие ветра разделило его пополам. Однако это нисколько не замедлило его, и две половины его тела превратились в две полосы багрового света, которые в мгновение ока достигли Змея-8, прежде чем пройти сквозь его тело. Полосы света снова соединились, образовав тело багрового существа, а в одной из его рук находилось не что иное, как зарождающаяся душа Змея-8. Багровое существо злобно захихикало, открыв рот, прежде чем целиком проглотить зарождающуюся душу. В то же время Лукунь все еще падал с неба, и по какой-то причине магическая сила в его теле стала застойной и неповоротливой, отчего его сердце тут же упало. Багровое существо приближалось все ближе и ближе, и он был совершенно бессилен уклониться от него. Внезапно он стиснул зубы и принял решение. Голова его аватара земного божества резко отделилась от тела, сразу же после чего его тело яростно взорвалось среди вспышки ослепительного голубого света. Всплески водянистого голубого тумана закружились в воздухе, словно вихри, высвобождая огромную силу всасывания, которая значительно замедлила багровое существо. Тем временем голова аватара земного божества полетела к Лукуню полосой голубого света и врезалась в его тело, ускоряя его падение, отправив его вниз в кровавое озеро, где он исчез без следа. Пока Змей-8 и Лукунь боролись с воздействием силы законов в этой области, неподалеку происходила еще одна ожесточенная битва, и двумя сражающимися были никто иные, как Ханьли и третье багровое существо. Лицо Ханьли было слегка покрасневшим, но его движения, казалось, нисколько не пострадали, и в глазах Гун Шухуна промелькнул едва заметный проблеск удивления при виде этого. В этот самый момент раздался резкий визг, после чего по воздуху пронеслась полоса света меча, напоминавшая полупрозрачную огненно-красную нить, испуская ужасающие силы законов, которые заставляли близлежащее пространство дрожать и гудеть. На лице Гун Шухуна появилась холодная усмешка, когда он взмахнул рукавом в воздухе, и из окружающих столбов света вырвались вспышки малинового света. В то же время из озера крови внизу поднялись шары багрового пламени, и малиновый свет слился с багровым пламенем, мгновенно образовав около дюжины слоев толстых световых барьеров, чтобы защитить его от приближающейся атаки. Огненно-красный свет меча ударил в первый барьер из багрового света, с легкостью прорвав его. Один световой барьер за другим разрывался на части, но огненно-красный свет меча также постоянно тускнел и уменьшался в размерах. Наконец, прорезав девятый световой барьер, он исчез, несколько раз мигнув. Вдали Змей-3 снова поднял свой гигантский меч над головой, и из его тела вырвался поток палящей ауры закона огня, чтобы удержать окружающий малиновый свет. Однако, прежде чем он успел взмахнуть мечом, внезапно произошел неожиданный поворот событий. Все окружающие столбы малинового света внезапно вспыхнули в унисон, а затем в мгновение ока образовали огромную багровую клетку, заточив Змея-3 внутри. Змей-3 оставался спокойным и собранным, когда пламя вокруг него поднялось, а массивный меч в его руке превратился в цветущий огненный цветок лотоса, выпуская несколько проекций меча во всех направлениях. Каждая проекция меча была длиной около 30 сантиметров, и все они ударили в окружающую багровую клетку. Клетка беспорядочно мигала, когда один малиновый столб за другим был перерезан, но тут же был восстановлен вязкой кровью, хлынувшей из столбов. С насмешкой в глазах Гун Шухун начал читать заклинание, складывая ряд печатей руками. Озеро крови внизу забурлило и заволновалось, после чего из глубин поднялись еще гигантские багровые столбы. Поверхности столбов горели палящим багровым пламенем, и пламя обвивало огромную багровую клетку, словно масса щупалец. Уровень воды в озере стремительно падал, и хотя со всех сторон постоянно вливалась новая кровь, вскоре озеро практически полностью высохло.
Окутанная толстым слоем багрового пламени, гигантская клетка начала медленно вращаться, словно превратившись в котел. Внутри огненного котла Змей-3 сидел, скрестив ноги, и его лицо снова слегка покраснело, в то время как кровь в его жилах кипела. Окружающее багровое пламя испускало необъяснимое тепло, которое окутывало все его тело, проникая в его плоть и кровь, словно пытаясь переплавить его, как пилюлю. Внезапно он издал низкий крик, сделав быструю серию печатей руками, и из его тела вырвался ряд огненных шаров, вращающихся вокруг него, образуя огненное пространство размером в несколько метров. Покрасневшее лицо Змея-3 мгновенно немного улучшилось, но, похоже, этого все еще было недостаточно, чтобы полностью отразить воздействие законов крови. «У меня есть уйма времени. Посмотрим, как долго ты продержишься». Холодно усмехнулся Гун Шухун снаружи огненного котла, продолжая складывать ряд печатей руками, но его внимание переключилось на Хань Ли. Каким-то образом Хань Ли смог остаться в основном невосприимчивым к силе законов крови, пронизывающей всю область, и смог противостоять багровому существу. Брови Гун Шухуна слегка нахмурились при виде этого, и два других багровых существа мгновенно устремились к Хань Ли парой теней по его приказу. В то же время багровое существо, сражавшееся с Хань Ли, отпрыгнуло назад. Хань Ли тоже отступил назад, увидев это, и быстро взглянул на Гун Шухуна, а затем снова повернулся лицом вперед, ни на секунду не ослабляя бдительности. К его удивлению, на него не напали два других багровых существа. Вместо этого они врезались в отступающее багровое существо, после чего произошла ошеломляющая сцена. Тело трех багровых существ растворились в кровь, а затем слились воедино, образовав багровую мужскую фигуру, идентичную по внешнему виду Гун Шухуну, за исключением цвета кожи. Ослепительный багровый свет вырвался из его тела, а затем распространился наружу вместе с огромной аурой. Так вот он, аватар земного божества Гун Шухуна. На лице Хань Ли появилось мрачное выражение при виде этого. Аватар земного божества Гун Шухуна издал дикий визг, и над его телом промелькнул багровый свет. Хлынул огромный объем крови, который мгновенно переплелся, образуя шар крови размером примерно с чан для воды. Шар крови источал зловонный запах, когда он устремился к Хань Ли со скоростью молнии. Хань Ли поднял руку, и на его кулаке появился слой мерцающей золотой чешуи, прежде чем столкнуться с шаром крови среди оглушительного удара, заставившего окружающее пространство содрогнуться и сильно рябить. Шар крови на мгновение закрутился на месте, а затем резко взорвался в огромное пространство кровавого тумана, посылая вспышку огромной силы законов, прокатившуюся по области. Зрачки Хань Ли слегка сузились от тревоги, и он тут же попытался отлететь назад, но было уже слишком поздно. Облако кровавого тумана яростно забурлило, превратившись в около дюжины багровых цепей, которые мгновенно обвились вокруг торса и конечностей Хань Ли, приковав его к месту. Все тело Хань Ли уже было покрыто золотой чешуей, и он крепко сжал кулаки, пытаясь вырваться из пут, но чем яростнее он боролся, тем туже становились багровые цепи. Цепи со скрежетом терлись о его золотую чешую, и аватар земного божества Гун Шухуна злобно захихикал, складывая печать обеими руками. Половина всей крови, вытекавшей из окружающих пещер, мгновенно отделилась, чтобы по приказу аватара устремиться к Хань Ли, образуя гигантский вихрь диаметром почти 300 метров, чтобы затопить все его тело. Однако в следующее мгновение из вихря раздался громоподобный рев, и изнутри вырвалась пара невероятно толстых золотых рук, прежде чем злобно схватиться за обе стороны вихря. Раздался оглушительный удар, когда багровый вихрь был силой разорван на части, превратившись в бесчисленные хаотичные потоки крови, которые потекли во всех направлениях. Сразу же после этого изнутри выпрыгнула золотая фигура высотой в несколько десятков метров. Это был никто иной, как Хань Ли в своей форме гигантской горной обезьяны, и на его руках и туловище все еще оставалось несколько участков, пропитанных кровью. Как только он появился, он тут же поднял руку, а затем сделал хватательное движение рукой. На его ладони возник шар серебряного пламени, который затем быстро вытянулся, образовав огромное серебряное копье длиной более 30 метров. Аватар земного божества Гун Шухуна слегка дрогнул при виде этого, а затем поманил обеими руками, чтобы вытянуть из озера крови огромное пространство багрового пламени, образовав вокруг себя огненное багровое колесо диаметром более 30 метров. Раздался резкий визг, когда гигантское серебряное копье вылетело из руки золотой обезьяны, и оно горело палящим серебряным пламенем, когда устремилось к аватару земного божества Гун Шухуна с неостановимой силой. Почти в тот же самый момент багровое огненное колесо также начало вращаться, а затем пролетело по воздуху, словно сверкающее багровое солнце. Раздался оглушительный грохот, когда огненное багровое колесо мгновенно взорвалось в огромное пространство багрового пламени, перемежающееся с языками серебряного пламени. Пламя распространилось по воздуху во всех направлениях чрезвычайно сильной волной палящего жара, заставив всю подземную пещеру дрожать и сотрясаться, в то время как кровь в багровом озере внизу бурлила и волновалась. Гигантское серебряное копье нисколько не замедлилось. Вместо этого оно еще больше ускорилось от ударных волн взрыва, устремившись к аватару земного божества Гун Шухуна,
прежде чем в мгновение ока пронзить его грудь насквозь. Призвав своего аватара земного божества, чтобы разобраться с Хань Ли, Гун Шухун полностью переключил свое внимание обратно на багровый котел, пытаясь как можно быстрее сжечь Змея-3, и внезапно все его тело содрогнулось, когда он изверг изо рта кровь. «Нет!» — взревел он, опустив взгляд как раз вовремя, чтобы увидеть, как гигантское серебряное копье, торчащее из груди его аватара земного божества, превращается во вспышку ослепительного серебряного пламени, охватившего все тело аватара.